Пишет. В общем, зовут меня Роман Рыбальченко. очень много преподаю, кроме того, что работаю маркетологом. За прошлый год я читал свыше 80 часов публичных выступлений, консалтинга, преподавания. И сегодня я хотел бы поделиться своими идеями на тему репутации, на тему конфиденциальности, на тему того, как интернет меняет современный подход к конфиденциальности. Я когда готовил этот тренинг, я, если честно, ужаснулся. Когда я подсумировал все те новости, которые проходили мимо меня за последние пару лет, которые касаются приватности, безопасности, то оказалось, что все очень страшно, все очень грустно. И вас я начну пугать. Жесткая часть, называется паранойя. Есть такое э, интересное фантастическое произведение, выгублен, по-английски «Скруглд». В нем рассказывается фантастическая история о бывшем сотруднике компании Google. И там очень хорошая эпиграф, в принципе, о том, что по шести строчкам, написанным любым нормальным человеком, его кардинал Ришелье мог повесить. Заинтересуйтесь, почитайте. Здесь сейчас нет интернета, но если бы он был, я бы вам показал, что современные технологии позволяют определить, где находится мой мобильный телефон и мой ноутбук. Зайдя на сайт в интернете, введя мой логин-пароль, я могу определить, где находится мой телефон и мой ноутбук. Если вы его украли, я могу удаленно удалить с него информацию. Я могу отправить злоумышленнику сообщение или воспроизвести звук на своем устройстве. Это есть такой анекдот, когда Путина спрашивают в интернет-конференции, Владимир Владимирович, а вам не лень отвечать на анонимные вопросы? И он отвечает, что уважаемый пользователь с IP 217.1.25.195, проживающий по адресу город Москва, проспект Мира, 7, квартира 48, Иванов Василий Петрович, не лень. Это звучит смешно, но технологии шагнули настолько, что за 168 долларов вы можете купить внешний жесткий диск на 2,5 терабайта. Ну, 2,5 терабайта это какая-то такая огромная сумма, которую тяжело представить. Я посчитал, сколько это в фотографиях. Вот 10 мегапикселей хороший цифровой фотоаппарат. Миллион 136 тысяч фотографий, фотографий помещается на этот жесткий диск. Сохранять данные стало как нельзя просто, как нельзя дешево. Библиотека Конгресса содержит огромную кучу информации, которая оцифровывается и появляется, и которую никто уже не угадает. Виза и мастер пошли дальше они решили, что они начнут использовать в рекламе и передавать рекламодателю данные о покупках. По принципу, ваши покупки это вы. Если вы покупаете в аптеке, если вы покупаете, пользуясь карточкой Visa, на станции техобслуживания, на заправке, очень многое о вас можно узнать. Кто вы, сколько зарабатываете, где питаетесь, какими товарами пользуетесь. И они готовы к этому. 4000 рекламных таргетингов. Таргетинг это вариант нацеливания на потребителя. 4000 рекламных таргетингов у них уже есть, базируясь на ваших покупках, если вы пользуетесь пластиковой карточкой. Все, что вы когда-либо написали, ваш любой глупый фотоснимок, цитата, пост в блоге, комментарий, написанный Пьян. Все это сохраняется, и, и оно уже является вечным. Все записывается на Винчестеры, как минимум в США, так точно, частных детективов. Они могут себе позволить за 168 долларов накупить этих Винчестеров, вагон и маленькую тележку. Если раньше для того, чтобы получить фотографию подозреваемого, им нужно было потратить 500 тысяч долларов, Сейчас им достаточно просто погуглить его профиль в социальных сетях. Каждый твит, ну, сообщение, отправленное в Твиттере, автоматически передается в библиотеку Конгресса. Автоматически. Любой твит. Независимо от того, сколько у вас друзей, насколько он ценный, насколько полезная там информация, он уже хранится в библиотеке Конгресса и связывается с другими кусочками информации. Статус ВКонтакте, если они транслируются в Твиттер, туда же. Еще одна жесткая картинка. Как только вы что-либо опубликовали, система все засосала, сохранила, проиндексировала. И вы удалили через 15 секунд, но она все оставила в себе. Как мощный жесткий пылесос. Вот это скриншот, есть такая геолокационная социальная сеть, где вы отмечаетесь, где вы находитесь, какие заведения вам нравятся. Форсквер называется. Я в свое время ею пользовался, сделал скриншот, а потом взял и удалил приложение после того, как начал готовить для вас программу. История тоже взята из реальности, недалеко тоже из США взятая. Про одного пользователя друзья публиковали, что он любит пить алкоголь, что он любит быть пьяным, что он часто употребляет. И спустя там два месяца он сбил человека. В э, больнице не сделали медицинское освидетельствование, не сделали тест на наличие алкоголя в крови. Но Английская судовая система, американская судовая система позволила по аналогии, базируясь на том, что два месяца назад о нем писали его друзья, что он был канал, и это не единственное изречение, засудить его на 8 лет. С помощью того же э -э человека, который вот там цикл статей написал, анонимности нет, смиритесь, где-то у меня там в примечаниях слайда должна быть эта ссылка. После того, как я удалил приложение из мобильного устройства, я вчера удалил свою учетную запись. 528 раз я отметился в разных местах, завел 531 друга, добавил 50 подсказок, был мэром, то есть чаще от других появлялся в 8 местах. Все это я вчера удалил. Ремаркетинг. Очень интересная, как для маркетологов, технология. Кто слышал о ней? Нет, не слышали? Ну, вы с ней, наверняка, уже сталкивались, Вы не слышали, но она работает, и многие просто не понимают, что она уже работает. Вы посещаете сайт конкретного интернет-магазина, возьмем, возьмем, к примеру, интернет-магазин Bonprix или интернет-магазин Беля и купальников, где я директор по маркетингу. Вы заходите на конкретный раздел, вас интересуют купальники, например. Вы уходите с сайта, не купив. И тут за вами по интернету начинает бродить рекламный баннер, который рекламирует купальники. И он показывается вам какое-то количество раз за какой-то период времени в надежде, что вы вернетесь и купите снова. Или не кликните по нему, или вернетесь и перейдете в другой раздел, и за вами начнет бегать другой баннер. Технология очень доступная, ей уже пользуются достаточно крупные интернет-магазины даже в Украине. Война браузеров тоже еще такая интересная штука. Кажется, ведь браузер, программа, с помощью которой мы выходим в интернет, она же бесплатная. Почему э, компании Mail.ru, Google, Яндекс выпускают свои версии одного браузера Chrome? Они следят за нами, они собирают информацию, они ставят свою поисковую систему по умолчанию Разработчики браузера Firefox Opera точно так же зарабатывают, ставляя по умолчанию поисковую систему Google. Все они фактически собирают данные. И вот эти браузеры, они отличаются только тем, у кого где какой стоит поиск по умолчанию, и, и у кого где чего... А, сегодня тут уже видно. И закладки какие-то движок, вот то, что там открывает страницы сайта, у всех абсолютно стопроцентно идентичны. Но они борются, чтобы вы установили именно браузер Яндекс Интернет на основе технологии Chromium или Mail.ru Интернет на основе все той же технологии Chromium или родной Google Chrome на той же технологии Chromium, которая доступна для всех. Цифровой отпечаток пальцев. Практически каждое устройство, ноутбук, компьютер, мобильный телефон имеет предустановленные разные версии программ. Операционная система, браузер, какие-то дополнения. И сумма этих факторов позволяет определить устройство как уникальное. То есть практически каждый компьютер имеет свой уникальный отпечаток пальца, по которому его можно отследить на сотнях сайтов. Я посмотрел мой ноутбук, тут вот ссылка, где это можно проверить, и оказалось, что он уникальный среди двух миллионов остальных ноутбуков. 84% таких цифровых отпечатков, они достаточно уникальны. То есть 84% компьютеров можно определить по сети, когда они ходят вообще по разным сайтам. Не пытайся согнуть ложку, говорит нам мальчик. это невозможно. Ложки не существует. Как только ты это осознаешь, ты сможешь согнуть ложку. Стопроцентной конфиденциальности в интернете не существует. Даже для тех, кто думает, что они анонимны, что они правильные настройки выставили, так или иначе по сумме каких-то факторов вас всегда в интернете можно определить. С этим нужно жить, с этим нужно смириться, это нужно учитывать, всегда вы что-либо делаете, будь то пост в ВКонтакте, будь то выкладывание фотографий, будь то ваша профессиональная деятельность. Это была первая жесткая часть, и я готов ответить на ваши вопросы, если они походу У меня получилось, по-моему, и это хорошо, потому что через шок вы пойдете дальше. Часть вторая. Риски. Их нужно учитывать. Их нужно помнить. И любой бизнес, любая деятельность, это управление в первую очередь рисками. От них невозможно избавиться. Вы можете только их правильно учитывать. И часть отбрасывать, и часть помнить о них. HR- люди, которые набирают людей на работу, используют поиск. Рекрутеры используют поиск. В 2008 году мы искали кандидатов в социальных сетях. 2008 год. Сейчас 2012. Если вы берете человека на должность выше средней, вы начинаете автоматически искать о нем. Если вы хороший чат, вы автоматически начинаете искать о нем информацию в социальных сетях. Кто он, кто его друзья, насколько часто он пьян? Каких скандалы с ним связаны, какого поведения от него можно ждать. Все то, что позволит вам подстраховаться как компания или как HR и отказать кандидату, если вы найдете чего-то грустное. За пиратский контент уже садят. Не в Украине, в Украине еще там идет к этому. Но уже садят за выложенный пиратский контент. Вы всего поделились музыкой с друзьями вконтакте или выложили ее на файлообменник а вас могут посадить. И при этом тот сервис, через которого вы выложили, он использует стандартную отмазку. Мы не несем ответственности за ту информацию, которую мы выкладываем. Несут ответственности конечные пользователи. А это мы с вами. То же самое, кстати, с прослушиванием музыки потенциально вас могут при привлечь к ответственности и по этому факту. Поэтому, если вы еще слушаете музыку ВКонтакте, я вам рекомендую постепенно переучиваться, и переходить там, на легальный там, music яндекс.ру который имеет договора с правообладателями и слушать музыку легально.